Привет! Сегодня я вам расскажу, что такое скрипт и как его написать. Скрипт – это сценарий вашей реальности, в котором вы описываете себя и события, которые вы бы хотели, чтобы произошли в вашем шрифтинге. Что такое шрифтинг, мы рассказали в предыдущем видео. Вы видите несколько примеров скрипта. Сейчас мы все разберем по пунктам. Первым мы пишем наше имя, фамилию, наш рост, сколько нам лет. Можно написать не настоящее. Еще я написала свою национальность и знак зодиака. Далее мы описываем свою внешность. Пример вы видите на экране. Третьим мы пишем отношения с людьми, с кем хорошее, с кем плохое. Если у вас враги или лучшие друзья. Четвертым мы пишем дополнение, события, которые вы бы хотели, чтобы произошли с вами. В примере я написала, что я попала в Слизерин и участвую во всех приключениях. Пятое. Это самое главное. Здесь мы пишем время и стоп-слово. Время вы можете написать любое. У меня 1 минута тут, 1 день там. Стоп-слово вы тоже можете придумать свое. На этом все, что вы хотели бы от себя, вы можете написать в 4-м пункте.